Всем привет! Приветствуем вас на нашем канале «Помогай КТВ». И сегодня мы с вами будем рисовать одного из самых главных цирковых исполнителей. Это клоун. Берем черный маркер и рисуем клоуна. Рисуем большие глаза, нос, брови, голову. Клоун – один из самых смешных в цирке. И поэтому у него большой рот и всегда на лице улыбка. Также у клоуна всегда есть шляпка. И большой красивый бант. И у клоуна всегда пышная-пышная шевелюра. Теперь обводим черным маркером нашего клоуна, чтобы он был поярче. Берем красный, раскрашиваем нос, язык и большой красивый бант. Шляпка у нас будет зеленым цветом. Зеленым будут бровки. Наши шикарные волосы будут желтые. Губы у клоуна будут розового цвета. Вот какой красавчик у нас получился. Если вам понравилось наше видео, то ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Всем пока!